замолчал. И за морями и лесами живут волшебники сейчас. Они приходят в школу с нами, или вернее, чуть раньше нас. Метет ли снег, шумит ли осень, срывая желтую листву, они всегда с собой приносят и щедро дарят нам листву. Мы с ними заново открыли и звездный мир, и край земли. Они мечтой нас окрылили, сердца отвагу зажгли. Мы строим в тундре город солнца, мы меняем вечный путь реки. Конечно, это их питомцы, конечно, их ученики. Мы понимаем, мы видим сами, как дорог им любой наш класс, и как еще труднее бывает. Как трудно им бывает с нами, и как еще труднее без нас. Метет ли снег, шумит ли осень, срывая желтую листву, они всегда для нас приносят и щедро дарят нам весну. Наши учителя, вам от души спасибо, вечно будет земля вашим трудом красиво. Наши учителя, сердечное вам спасибо, наши учителя, сердечное вам спасибо. Зал может поаплодировать, да? Спасибо большое, очень приятное поздравление. А я приглашаю на сцену 9-й